Они взяли его 14 числа на рынке возле сигаретного киоска. Его они выслеживали ну, практически с первых дней. Они домой к нам приходили четыре раза. Ну, он, если мальчик у меня большой, метр девяносто шесть, такой. Он начал с ними драться, потому что они же не по форме были. Вот. И когда уже вышли еще двое с автоматами, ударили его прикладом по голове, связали и забрали. Почему он решил не выезжать? А он не вырешил не выезжать. Ну сразу как-то, ну, в первые дни да, ну, не получилось. Там бензина вообще невозможно было давать, машина барахлила. А потом же он, говорю, пришли, в перв... ну, пришли сразу пришли, они он прыгнул с балкона весь побитый. Тут только зажили, только деньги подсобирали, второй раз пришли. То есть ему постоянно… И он уже понимал, что на выезж... ну, его на посту его не пропустят. Его фамилия в списке была. Его очень ну, как-то сильно почему-то он сильно им нужен. Он был то ли по должности, то ли, я говорю, опять-таки по должности, которую он уже не занимал. вы думаю, это жребийка, Ну по по Саше это точно слили, говорили, что кто-то слил там всю информацию. Ну потому что он как с первых дней начали ходить точно по адресу. Они ж не ходили по подъезду не звонили не спрашивали не знаете где тут полицейские живут А шли целенаправленно в квартиру не шли к соседям же ж не позвонили слил кто-то слил хорошую информацию ну потому что брали в основном вот таких вот э, э, ну вот парень если папа был военный да там ну его взяли ну тоже ж, значит это же было записано адрес по адресу плюсу, дети правильно Потом был случай, слышали, ну, Саша ж, правда, рассказывал. Их полицейского с Кирова взяли. Ну, тоже там очень плохо с ним повели. И он повесился. Вышел оттуда и через два дня повесился. Вот Я на второй день пошла. Опять же, в комендатуру уже на второй. А, не, нет, не так. Да, в комендатуру он мне принял заявление. Хотя говорил через три дня, что. Ну что забрали со двора. Потом я пошла на Перекопскую у нас СИЗО искать его. Сказали надо их искать, потому что они не говорят, где они их прячут. Там девочки мне подсказали, что это тюрьма для осужденных по украинским статьям, то есть тут таких не держат. И, и подсказали, что надо идти на Поповича где больше всего вероятность держат таких вот задержанных. Я пошла на Поповича и действительно, ну, открыла этот, ну, как там их называют, охранник, ну, этот, сказал, я назвала фамилию, да, такой здесь есть. А на Поповича что? Это э, у нас как бывший вытрезвитель, когда-то очень давно был, выходили с камеры человека четыре, мне про него рассказывали, что он там сидит, ну, первые и первый, когда его привезли, его, значит, забрали его 14-го, а в камеру его бросили 15-го. То есть за сутки ну, в камеру его привезли еле живым. ребра были поломаны, и побиты. И вот, вот где-то или 22-го, или где-то они приехали домой. Еще мама говорит, сосед говорят, что они говорит, удочки туда-сюда таскают. Ну Там в фильме видно, они вот это открывают оружие. Они приехали домой, они полностью занесли в дом все оружие, вот эти гранаты, ну вот это все для фильма. Они маму вывели, сосед пришел, говорит, бабушка Нина, пошлите к моей маме, вам надо побыть у нас. Финалом которого стало задержание диверсанта, работавшего на службу безопасности Украины. Право чистое. Александр Новацкий в прошлом полицейский, но дома у него нашли не только табельное оружие, а полноценный арсенал. Здесь гранаты, автоматы и патроны, а еще огромный комплект сетевой инфраструктуры, камер наружного видеонаблюдения. Новацкий по сути следил за городом при помощи простого мобильного телефона. А вот в кадре и объекты, колонны российской техники. Это видео было записано и передано в СБУ еще в марте с той самой камеры, установленной на трубе Херсонского машиностроительного завода. Последней целью были сотрудники новой областной администрации. Да, их надо было ну, искать, выискивать, где они находятся, эту информацию передавать дальше для того, чтобы их в дальнейшем ликвидировали, я так понимаю. Я так понимаю. Ну, что заставляли говорить, то и говорил. Что вы думаете, это путься? Это же сфабриковано все. Ну, я думаю, кино — это им для своего повышения имиджа. Ну, типа, что вот, мы споймали, они же, видите, они там говорят, мы споймали агента СБУ, СБУ что они там, по-моему, сказали, Украины. Это же для них, вы шо, это же они такое, они же раскрыли такое огромное дело, споймали ж такого вообще террорист. Они же ему приписывают терроризм, я так понимаю, по этому фильму. А в него был какой-нибудь контакт с з территорией, с начальством, или, возможно,.. Когда мы здесь в оккупации были, там... а там начальство, нет. Ну, тут на полицию, конечно, мы нет. Они позвонили ему, по-моему, эм, позвонили ему, давайте это лучше Чеснаде, может быть, подкорректируйте. Они ему позвонили и сказали, почему ты не выезжаешь? А он говорит, а вы мне хотите говорит, объяснить, как? Бензина нет, коридора нет. Вот. Вот это все единственное, что я знаю. Угу. Потом, значит, через сколько они? Через два месяца они же увольняют. Во-первых, они... Вот мы сейчас судимся, ну, подали на суд, в крайнем случае, на них. Значит, оказывается, что должны были платить по 30 тысяч, там несколько месяцев, три, по-моему, ему не платили эти деньги. То есть, возможно, если бы эти деньги были, то можно было бы как-то еще эти. Ну, деньги делают все, как говорится. Даже говоря, торки брали там э, э, при перетене <со〔> доллары и пропускали, закрывали глаза, кто там переезжает. То есть он никаких там заданий не выполнял на Украину никак это? Не... Нет, нет. То ему точно никто не давал. Потому что он сам там ходил на эти митинги, это же не задание. Это чисто украинская душа у него была. Заданий нет, не было. Они его всего 10 дней в Херсоне держались с 14 по 25, он уже был в Симферополе. Вот эти за этих 10 дней, просто я под числа, может, немножко нет, они у меня э, не, один первый раз сказали, что такое здесь есть, вот 15-го я его нашла, сказали есть. Когда можно приносить передачу после ну, вечера. Первый раз взяли, потом они мне говорили, ему передачи запрещены. Или говорили, такого здесь нет. Олександра Новацького включено у реєстр Національного інформаційного бюро. Однак перебування зазначеного військовослужбовця у полоні держави агресора не підтверджено російською стороною та міжнародним комітетом Червоного Христа. А потім з тюрми в Сімферополі вийшов чоловік. у нас є його номер телефону, Он е -е, спілкується вже ну, Ми ж його на обмін плених питаємося, е -е, щоб його поміняли. то уже эти организации у нас брали этот телефон, он ну, там уже в Симферополе, его вы... пусти... выбросили, его просто выбросили, того мужчину. -э Оказывается, что у него, они там берут кровь периодически у них, ну, и у него показалось, что у него, ну, в общем, у него рак. Там, что там показало, не знаю, и они его вывезли под, -э вот, тогда еще Цирюпинский мост работал, <Ph Stitch sind> в районе Цирюпинска и вышвырнули с балаклавой на голове. Вот, вот он, и он приехал через Днепр к нам, Саша Шиму тоже наши номера все дал. Вот, он приехал к нам и он рассказывал за Сашу в этом, ну, в Крыму их не били, морально сильно давят и не кормят практически Соленая похлебка и кусочек хлеба это раз в день. Это примерно недели через две к нам уже заселили третьего Новацкого Александра. Вот. Это какие даты приблизно были? Вот, сейчас скажу. Ну, где-то примерно 17 го его взяли. Наверное, числа 20-го, 22-го. Это что-то так. Я вот цифры точно не помню. Вот. Потому что, мне, честно говоря, э по этому поводу очень тяжело вспоминать и меня начинает просто трусить всего. Его э, еще в Херсоне нормально присунули нормально, не то что там, и он такой был, ну, я, я скажу, такой э, пришел к нам камеру, ну, ну как бы немножко э, не сильно здоровый. Ну, так просто потом отошел, вот, потому что всего как бы ростом ему пищи больше надо. Поэтому кормить там не сильно так кормили. То даже по три дня подряд все соленая рапа была. Вот, не то, что там один хлеб и чай ели. Но в Крыму в не были. Вы не знаете, думаю, там, может, он рассказывал. Ничего, мы же сидели в одной камере, то зашли, ху. если кто-то кому-то что-то не понравился, конечно, получали. Как бы, могли просто зайти в камеру, если что-то услышали не то или как бы где-то что-то часто пел гимн украинец, поэтому может где-то что-то и слышали, вот, поэтому мог могли отойти при утренней проверке, когда пересменка идет этих Вертухаев, вот, то как бы при выходе на коридор. Чуть-чуть где-то что-то не так стал, и уже может загребтить по, по ногам или по почкам, или по спине нормально, или по голове. Либо этим самым шокером мог получить. Вот. Психологическое состояние любого человека в данной ситуации очень сильно меняется и в другой раз и ломается. Вот. Он сильно переживал за семью, то, что сына не видит, что он ни с кем не может пообщаться, что он. Не может даже позвонить, знают там дома, где он находится, какое его состояние. Вот. А у нас как бы был, фамилию я его не знаю, но по званию точно капитан, как бы куратор был. Вот этих всех, э, которые на третьем этаже сидели, у нас сидело 51 человек на момент выхода меня вывоза из СИЗО.